Мужчины, всем здравствуйте. Меня зовут Елена. Сегодня будет такой расклад, какая дама стучит в вашу дверь судьбы. Мужчины, будет 3 варианта. Подумайте о себе, никого не загадывайте. 3 колоды, выбирайте любую колоду, какая вам больше нравится. Будет 3 варианта. Старых, бывших женщин не загадывайте. То есть те женщины, которые у вас были уже в вашей судьбе. Никого не загадывайте. Просто подумайте о себе, потому что здесь нужна только ваша энергетика. А женщина уже покажет сама, какая дама стучит в вашу дверь судьбы. Мужчины, я вас всех благодарю за ваши лайки, за ваши комментарии, за ваши подписки. Низкий вам поклон. Спасибо большое. Кому нужны мои личные расклады, они производятся только по видеозвонку. Номер телефона я пишу или на бумаге, или под видео. Если вам понадобится, пишите. WhatsApp. Так, ну я думаю, что вам хватило времени. Смотрим, какая дама стучит в вашу дверь судьбы. Сейчас мужчины скажут, мы от одной дамы еще не отошли, а вы нам тут, Лена, еще одну какую-то предлагаете. Да-да, клин клином вышибается. Знаете такое выражение? А то посмотри, в жертву себя там завели многие, поэтому не надо этого. Вот, ну не надо. Начинайте новую жизнь, начинайте новые отношения. Не бойтесь начинать новое с нуля. Пробуйте все в этой жизни. Пока вы живы, все можно изменить, понимаете? Это вот когда мы уже в гробу, вот тогда мы уже ничего поменять не можем. А пока мы живы, у нас, как говорится, есть возможности изменить судьбу к лучшему. Правильно? Сейчас мужчины все кричат, правильно, Лена. Но делать мы будем по-своему. Итак, какая дама стучит в вашу дверь судьбы? Первый вариант. А ну-ка показывай, какая ты тут. Какая дама тут стучит? Синтификацию делать не буду. Вот буду просто спрашивать, какая дама. Не знаю, сколько это получится по времени, но все-таки я 3 расклада взяла, 3 колоды, чтобы хватило по времени. Какая дама стучит в вашу дверь судьбы? Какая это женщина? Какая это женщина? Ага. Ух! Какая это женщина. Ну вот смотрите, женщина раньше была в каких-то либо ограничениях, она могла, ну как вам сказать, быть очень далеко от вас. Это может быть и расстояние, это может быть и граница. Может быть, она даже переехала из другого города, например, с одной страны в другую страну. Но раньше эта дама имела вот какие-то ограничения, сразу говорю. Или, может быть, и имеет. Я могу сказать, что здесь женщина вот может, знаете, вот как бы пойти в новый путь. Здесь обнулила она какую-то ситуацию. Здесь такое ощущение, как будто она вышла на новый уровень, на новый путь. Королева жезлов. Яркая, красивая, харизматичная, может быть, немножко ведьмочка. Есть такие, знаете, способности. Не показывает свое истинное лицо. Есть очень красивые глаза, красивая грудь, телосложение очень красивое. Могу сказать, что очень красивая фигура. Делает что-то руками. Светлый человечек, очень яркий, харизматичный. Ну, вот как-то так. Любит свет. Показывают подсолнухи. Это может быть это подсолнухи. Ну, вот знаете, подсолнух всегда тянется к свету, к солнышку. Еще в подсолнухе много семечек. Я могу сказать, что здесь может быть женщина, знаете, вот как вам сказать, такое вот, знаете, как семечки. Вот что-то она делала, да, как
Что-то с семечками связано, я не могу понять. Семечки. Идет мне это по потоку. А ну-ка, дайте, дайте. Ну здесь жизнь такая была, что, знаете, как бы не мед. И здесь очень многие такие нюансы, где она их как семечки щелкала. То есть, может быть, знаете, были такие тяжелые ситуации, которые она вот прорабатывала в себе, как вот эти семечки щелкала. Ничего себе, но мне идет это по потоку, я должна вам сказать. Женщина не любит скуку, не любит какое-то однообразие. Еще это может срезонировать, что из прошлого может постучаться женщина, которая за вами соскучилась. Ну вот я не хочу сейчас брать прошлое, вот совершенно не хочу. Давайте смотреть дальше. Будем считать, что это женщина, которая, может быть, и знает вас, но она за вами скучает. Какая дама стучит в вашу дверь судьбы? Какая дама стучит в вашу дверь судьбы? Какая дама стучит в вашу дверь судьбы? Но могу сказать, что женщина приводит себя в порядок, спокойная, уравновешенная, где-то нашла какой-то баланс, но могла, знаете, может и манипулировать людьми, берет свою жизнь в руки как-то вот так вот. По карте мага могут быть и магические способности, но здесь и королева жезлов, и карта маг. Может быть, знает какие-то, вот знаете, тайные знания у нее. Где-то она могла выводить вас на такие эмоции, где вы психовали, нервничали, могли с ней ссориться. Ну, я могу сказать, что здесь женщина как-то спокойно к этому ко всему относится. И, может быть, знаете, даже, ну, где-то вот в ней есть такое, да, что она может спокойно манипулировать людьми. Вот, ну, вот говорю так, как есть. Где-то какой-то даже немного манипулятор. Какая она еще, эта женщина? Туз пентаклей, ух ты, еще солнышко. Ну, зачем больше доставать? Посмотрите, яркая, солнечная, может быть, девочкой-девочкой, яркой-прияркой, солнечной-присолнечной, может быть, красивая улыбка, посмотрите, приносящая радость. Туз пентаклей твердо стоит на ногах, дороги открытые, пошла во что-то новое, обнуленность, обновилась, очень может быть сильным характером, внутренний стержень. И могу сказать, что она как-то вот, может быть, тут это вы, вот такой вот лев, да. Но посмотрите, кстати, у нее тоже вот такая же шевелюра, да, как и у вас. Здесь может быть два человека с одинаковым характером, но насколько вы одинаковые, настолько вы и разные. Вот понимаете? Вы тут вот прям как зверь необузданный, вы тигр, вы лев, вы такой вот мощный, да, а она в то же время, да, но она женственна, она вот как человек идет. То есть я могу сказать, что здесь женщина, которая пытается как бы вот взять где-то и обуздать вас, успокоить. Может быть, она даже какую-то силу и власть над вами имеет. Вам это очень не нравится. Из-за этого вы могли вот так вот психовать, могли брать меч и злиться на нее, даже вот как-то так. Мне почему-то идет по потоку вот насколько люблю, настолько и ненавижу. Вот почему так? Это не она говорит, она так думает, что вы так про нее думаете. Интересно. Здесь вы знаете первый вариант, эту женщину. Угу. Так. Ну, солнечная, яркая, нравится мужчинам. Многие на нее засматриваются. Может вести себя как ребенок. А у кого-то срезонирует, что могут быть и детки. А может быть, вы ее видите такой вот девчонкой, которая, знаете, вот, ну, где-то капризулька, где-то в то же время и мягкая, и нежная, но может манипулировать людьми, может довести вас, да, вот до вот этого состояния. Ух, придушил бы, да?
Интересно. Насколько любите, настолько и вот как-то так. Ну, потому что здесь вот такой вот лев. Так, ладно. Какая она еще? Луна. Ух ты. У нее есть определенные границы, где она не пускает никого. Ну вот посмотрите, да, вот она стоит, красотка, не пускает никого. То есть здесь есть определенные границы, куда она не запускает свою душу. Здесь человек интуиции, здесь человек очень, кстати, такой, знаете, все близко к сердцу принимает, она чувствует людей, она чувствует, когда с ней начинает кто-то бороться, начинает, знаете, ей что-либо доказывать, и она старается сразу закрываться. То есть она уходит от конфликтов, она старается это как-то разрешить все спокойно, мирным путем. Интуитивно она чувствует людей, даже на расстоянии она может чувствовать вас. Три. Может, знаете, еще быть человек-борьба. Человек-борьба, который не будет, например, вот знаете, если на нее велись магические воздействия, здесь женщина могла закрываться от всех буквально. Вот если было такое, если были какие-то манипуляции со стороны мужчин, здесь женщина это тоже тонко чувствует на тонком плане. И она сразу здесь, знаете, здесь сама такая, что может проманипулировать мужчинами. И поэтому она сразу моментально закрывается. Нет, нет, говорит, мне это не надо. И сразу манипуляции идут в умеренность. Вот как-то так. Защита хорошая, защита довольно-таки сильная. Могла болеть, могла, знаете, могло быть такое состояние, вот, да, легла, лежу, никого не хочу видеть, оставьте меня все в покое. Зажгла свечки, могло быть даже такое состояние, что эта женщина неоднократно была между жизнью и смертью. Я не удивлюсь, если эта женщина могла попадать в аварии, эта женщина могла попадать в аварии и могла быть между жизнью и смертью. Могла. У кого-то вот здесь резонирует четко. Еще. Вы знаете, здесь могло быть так, на нее такое вот воздействие, где она вообще прощалась с жизнью, грубо говоря. Ну, все думает. Ну, то есть здесь, если я не возьму вот эти магические способности, вот если, потому что здесь жезлово, здесь могут быть девочки-ведьмы, здесь, если я не возьму в свою жизнь свои руки, да, и если я не буду здесь бороться, то я здесь попрощаюсь со всеми. Вот тут вот ее закрывали, очень сильно дороги перекрывали. Вот такое вот могло быть. И здесь она уже наготове, не дай бог, кто-нибудь ко мне тут придет. Я возьму вот эти жезлы и играться ни с кем не буду. Четко могла просить помощь не только у богов, у Бога, да, ну, к примеру, да, ну и вот работать с другими эгрегорами других богов. Вот так вот. Здесь не идет это так, друзья мои. Вот если, может быть, кто-то у вас там из знакомых, которая женщина, имеет магические способности, здесь у кого-то вот так срезонирует. Не выглядит на свой возраст, но в то же время, знаете, смотрит за собой, смотрит за своим питанием. Но могу сказать, что одно время на вот этой почве негатива могла или сильно-сильно похудеть, или наоборот сильно поправиться. Вот. Боролась с этим совсем. Здесь были какая-то работа на женщину велась. Это я вам 100% говорю. Я не знаю, ну, может быть, вы не загадывали никого, но вот такая она идет. Так, хорошо. А с чем она к вам идет? Давайте спросим. Ну, вы для нее твердо устойчивый мужчина на ногах. Нравитесь вы ей. Посмотрите, у вас притяжение какое. Вы в одинаковой энергетике находитесь. Королева Пентаклей, король Пентаклей. Спокойная, мягкая энергетика у обоих. Очень такая, знаете, приземистая.
люди твердо стоят на ногах, у каждого своя любимая работа, и у вас тяга друг к другу очень сильная, эмоциональная и сексуальная вот тяга есть. Понятно? Видит вас вот как своей второй половинкой, можно даже сказать. Еще. Да, она с вами счастья хочет. Вот такой получился первый вариант. Эта женщина хочет с вами счастья. Но здесь вы и правда очень сильно подходите друг к другу. Очень сильно. Вот такая у вас на пороге дама, которая стучит в вашу дверь судьбы. Очень хорошо. Интересная женщина, прошедшая довольно-таки, ну, тяжелый период, скажем так. Благодарю вас, первый вариант. Не забудьте поставить лайк, подписаться. Если вам не сложно, написать комментарий. Что с вами резонирует, что нет. Так, смотрим второй вариант. Какая дама стучит в вашу дверь судьбы? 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 Так, какая женщина стучит к вам в вашу дверь судьбы? Смотрим. Угу. И тут солнышко у нас. Вы знаете, вот у второго варианта здесь может срезонировать то, что здесь могла быть женщина, которую любят очень высшие силы, которая вам дана была судьбой. Я, вы знаете, даже не удивлюсь, что вы здесь могли или с ней поссориться, поругаться, расстаться, ну вот как-то так. Женщина, королева, принцесса мечей. Она не королева, она принцесса мечей. Она может быть где-то ревнивой, где-то может быть... Кстати, у нее могут быть длинные рыжие волосы. Вот как-то так. Она может быть такой курносенький носик, губки такие аккуратненькие, ну, держащая меч. Почему-то меч. Где-то она вас ревнует, что ли. Здесь может быть женщина, кстати, которая работает с вами, где-то депрессивно может показывать свой характер, какой-то вот, знаете, такое вот что-то такое, типа она вас терпеть не может, или, знаете, высказать вам что-нибудь такое, потому что здесь могла быть конфликтная ситуация с вами, но здесь по карте влюбленная вы или... Ну, были с ней в контакте, в любовных отношениях, также у кого-то срезонирует. Или женщина хотела бы быть вашей любовницей. Вот тут что-то такое. Но видя то, что вы здесь шаг вперед, два назад, не особо-то вы здесь как бы к ней проявляетесь. Вы, может быть, даже смотрите на вот это вот все и думаете, ну, как-то мне это не нужно. Не знаю почему. Я могу сказать, что по натуре, в принципе, человек яркий, очень харизматичный, очень любит себя, эта женщина. Но где-то она очень ревнива, вот есть тут такой ревность, может быть недоверие, может быть еще как вариант, тут может у кого-то срезонировать, что вы могли как-то... А ну-ка я сейчас здесь уточню, а ну-ка еще какая она... Императрица. Какая она? Ага. Какая она? А, все, поняла, поняла. Нет, немножко не так, мужчины. Сейчас расскажу. Какая она? Здесь, вы знаете, женщина тоже прошла очень сильную трансформацию. Карта смерти, страшный суд. Я не удивлюсь, если она могла... Здесь потери какие-то были, могла кого-то похоронить. Вот как-то так у кого-то могло быть. Ну, сейчас в стране такое творится, не поймешь, да? Поэтому здесь могли быть и похороны, и как-то вот, ну, вот так вот. Тяжелый очень был период. Высшие силы здесь как бы помогали ей. Женщина здесь росла духовно. Здесь женщина мечтала о вас. Женщина-императрица. Очень умница, красавица. 4 энергетики в ней.
Здесь женщина достойная, я вам хочу сказать, и очень ресурсная. Но она злится на вас не из-за того, что она вас тут ревнует. Я вот сразу вам хочу сказать. Здесь злость, что здесь было как-то не по справедливости, вы могли к ней поступить. Может быть, вы в ней не разглядели настоящую женщину, да? И она тут взяла меч, и она говорит, со мной так нельзя. Вот тут вот идет такое, со мной так нельзя. Я ни в какие иллюзии здесь, как бы, знаете, ну, вот тут вот идет какое-то, вот знаете, такое ощущение, может быть, вот показывают мужчину, да, но мужчина вот тут вот, когда женщина на него смотрит, он как бы задирает вверх голову, да, вы могли с ней поступить высокомерно, ну вот как-то так. И здесь мне тоже показывают по тройке жезлов, обратите внимание, какой вы, да. Здесь, кстати, может быть у вас разные вероисповедания. Здесь мужчину женщины очень сильно любят, то есть здесь многие женщины. Ну вот я 5 человек, как сейчас вижу, которым вы нравитесь, это 100%. И вы это знаете, вы знаете этих женщин. Но вот эта женщина, вы как-то могли ее обидеть, может быть, оскорбить, может что-то такое. Вот тут вот срезонирует это, эта женщина очень сильно страдала, потому что в душе-то этот человек императрица. И она считает, что со мной так было нельзя. Ты не увидел, да? Здесь женщина мечтала о вас, думала о вас. Могу сказать, что очень яркая, красивая, солнечный человек, очень такой, знаете, ну, яркость такая в ней есть, красота какая-то, очень такая позитивная натура, может, имеет такую, знаете, красивые, светлые, длинные волосы, рыжие волосы. Вот мне вот здесь вот рыженькие показывают, и тут рыженькие. Какая-то вот рыженькая, вот почему, не знаю. Рыжий или такой огненный, может быть огненный знак зодиака, потому что солнце, да, вот, может быть девочкой, такой мягкой, нежной, но может включить вот такую энергетику, взять меч и тут рассказать, почем в Одессе рубероид. Как-то вот так вот. Так, интересно. Какая она еще? Ну, вы знаете, тут она прошла очень сложный период. Высший суд, карта смерти. Я не удивлюсь, может быть, у нее был бракоразводный процесс, где она могла развестись, остаться одной. Одиночка, кстати, любит одиночество, любит оставаться одна, когда ее никто не беспокоит, может учиться чему-то. Трудоголик, очень любит работу. Работа у нее на первом месте. Как-то вот свою работу она очень сильно здесь любит. Если она дома, да, ну вот как, ну императрицы могут быть дома, но они могут работать и на удаленке. Ну вот здесь женщина любит свою работу. Могла ночами плохо спать, вы могли здесь ей сниться. Здесь, видите, женщина сидит вот так за голову хватается. Здесь могла просыпаться, плохо спит ночами, может поздно засыпать, рано вставать, потом опять поздно засыпать. Вот тут что-то такое есть. Но тут вообще десятка мечей. Тут у нее был просто период кошмарный. Но это все заканчивается. Это заканчивается. Здесь могло быть еще, знаете... Ой, на чем-то поставлена была точка. Я не удивлюсь, может быть, эта женщина из прошлого какая-то. Или у нее был такой период в жизни, что было все ужасно плохо. Так, еще. Какая дама стучит в вашу дверь судьбы? Ну, посмотрите. Здесь женщина раньше не могла отпустить вас. Или вы ее не могли отпустить. Или вы не отпускаете ее. Но здесь как-то женщина пошла в новый путь. Здесь могли быть какие-то манипуляции. Могло быть измены, коварство, воровство, обман, какая-то борьба друг с другом. Кто-то кому-то чего-то доказывал. Может быть, она тут хотела, чтобы вы перевели ее в статус императрицы. Ну вот что-то такое мне идет. Здесь может быть, знаете как,
Вы могли встречаться с человеком, да, с девушкой или с женщиной, но она как бы вас могла поставить перед выбором, да, или ты на мне женишься, или как бы нет, да, то есть ничего между нами не будет. Но здесь мужчина, естественно, сделал ноги, ну, вот скажем так. Вы сказали, зачем мне это надо, да, и пока я не хочу, не готов, как-то вот так вот, здесь что-то такое идет. Ну, в то же время вы могли не отпускать этого человека, или она вас могла не отпускать. Но здесь как-то прошло такой тяжелый период, что здесь обнуление произошло. Что ваше, что ее. Вот тут вот как-то идет не так. Здесь была какая-то сначала борьба, а сейчас что? Королева кубков. Что сейчас? Принцесса кубков. Так, здесь пришел такой любвеобильный мужчина. А сейчас, посмотрите, эта женщина вас любит. Это раз. Во-вторых, тут еще крутится какая-то дамочка, принцесса кубков, тоже молоденькая, тоже любит вас. Здесь, вы знаете, как-то сметаете какую-то тяжесть в этих отношениях. Вы могли любить эту женщину, да, она могла быть вашей любимой женщиной, но здесь вы как-то поставили точку. У кого-то мог быть бракоразводный процесс, это я уже говорила, да. И вот тут вот, после этого всего, тут вам столько дам идет, я вам могу сказать, вы здесь тут будете выбирать. Одна в синеньком, другая в розовеньком, третья в зелененьком платьишке, да, такие разные все какие-то. А мне сейчас говорят вот многие мужчины, что да, много женщин, но хотят именно вот эту, с которой была поставлена точка. Но я могу сказать, что здесь вам тяжело, да, но вам надо сбросить обиды, обнулиться и какие-то манипуляции. Здесь женщина вас все равно любит. Вот так вот. Если вы думаете, что здесь как-то была тут какая-то борьба, и вы тоже тут устали бороться, здесь к какому-то плохому периоду приходит конец. И я могу сказать, что вообще по тройке кубков вам идет какая-то радость. Мало ко всему, помимо вот этих трех милых дам, идет молоденькая какая-то принцесса кубков, которая очень бы хотела с вами завязать отношения. И еще одна королева жезлов. И тут тоже подсолнухи, как и в первом варианте. И плюс ко всему этому еще черная кошка, да. И такая вот сила в ней есть. Ну, здесь может быть ведьмочка. Ну, вот как-то так. Вот тут к мужчине идет много дам, которые будут стучаться в вашу судьбу. Сразу могу сказать, одна дама из прошлого, другая дама, которая вам тоже будет нравиться, но она помоложе, но она здесь может быть в ограничениях каких-то или находиться на расстоянии. Три дамы, которые будут вам петь дифирамбы и жадничать, не отпускать вас. Это могут быть тоже какие-то женщины. И одна ведьмочка к вам идет. Новенькая, в новый путь. Так, а с какой целью? Что они от вас хотят? А что хотят от вас эти милые дамы? От этого мужчины? Вон и собирал второй вариант. Да, классно. Так, с чем они к вам идут? Давайте посмотрим вот эту кубковую. С чем она к вам идет, любимая женщина? Угу. Но она видит вас, знаете, достойным мужчиной. И вот вы как-то по судьбе, что ли, ей. Это какая-то периодичность, вот прям по колесу фортуны. Здесь женщина хотела бы с вами общения, хотела бы разговоров, хотела бы какой-то совместной судьбы, да, вот что-то такое. Ну, тут вот идет. И только вот я не могу понять, мужчина тут или закрывается, или она пока закрывается, пока закрыты дороги. Но видит вас победителем, идет как к удаче, как к мужчине удачливому. Но сейчас пока находится в тупике, но вы для нее любимый принц кубков. И, кстати, очень вас расценивает как достойного мужчину, как очень такого, знаете, ну, любимый человек. Кубковый, кубковая, в одинаковой энергетике любит вас. Так, давайте посмотрим вот эту принцесску. С чем она идет к вам.
Но здесь хочет женщина брака. Здесь женщина... Ну, вы знаете, что мне не нравится особо? Пятерка пентаклей. Я не могу понять, что тут по пятерке пентаклей. А, вы знаете, здесь какая-то духовность. Здесь ей расти надо немножко. Она вот, знаете, как-то не то, что она бездуховная, нет. Просто она еще, здесь разница в возрасте у вас будет. Или она будет моложе, примоложе вас, или она будет вас старше. Но по принцессе эта женщина немножко наивна, где-то мягкая, нежная, ласковая, будет показывать вам любовь, вот как-то так. И здесь, кстати, взаимные чувства какие-то, ну, взаимная любовь, что ли. Она здесь брака хочет с вами. Вот здесь женщина вас любит, молоденькая это. Или душой она может быть молода. Так, теперь давайте посмотрим вот эта троечка. Эта тройка с чем идет? Троечка с чем это идет, эти три женщины? А вот эти три женщины будут вас подвешивать. Вот старайтесь от них их лучше избегать. Они будут где-то однотипные. Тут женщины хотят, чтобы вы им тут помогали материально. Короче, знаете, как говорится, не жалейте меня, помогите материально. Они вам тут будут дифирамбы петь, говорить, какой вы красавчик. А на самом деле подвешивать вас для того, чтобы вы как бы сливали свои ресурсы, помогали, финансовая помощь. Здесь будут набиваться в любовнице для того, чтобы вы, ну, короче, с деньгами помогали. Так, понятно. Ну, в общем, уходите. Тут совет идет такой от карт, что лучше от этих женщин держаться подальше. Смотрим королеву жезлов. А ты для чего идешь этому мужчине? Ну да, я говорю, что здесь тайные знания у женщины есть. Тайный мужчина, тайная любовь. И что тут? Вы к ней могли быть холодны. Но здесь женщина счастья с вами хочет. Здесь женщина к вам испытывает чувства и эмоции и считает, что как бы, ну, она с вами могла бы быть счастливой. Но вы почему-то холодный. Вы здесь получаетесь у меня как король мечей. Где-то вы могли ее послать лесом. Или, может быть, холодно себя ведете с ней. Как-то так. Здесь могло быть такое, что вы, может быть, и нагрубили, нахамили или еще что-то. Еще... Но она видит вас тоже ресурсным человеком. Здесь хотела бы какого-то примирения, баланса, может быть, даже вот общения, да? Вот что-то такое еще. Принцесса Пентаклей. Ну, я могу сказать, тут как-то, знаете, она хотела бы все по правосудию, по справедливости разрешить. Если у вас с этой женщиной была какая-то конфликтная ситуация, здесь она этого совершенно не хочет. Здесь она хочет как-то все спокойно, умеренно, размеренно, общение, какого-то баланса, без ссор, без конфликтов. Вот как-то так. И колесница хочет, чтобы вы приехали. Да, здесь как бы двигались в ее сторону. Но здесь женщина сильная, очень даже. Кстати, она тут имеет какую-то вот власть. Посмотрите, вы как спокойно себя с ней чувствуете. Ну, вот так вот как-то. Здесь вот такая вот пришла неординарная женщина. У нее может быть, кстати, свой бизнес или может быть даже просто своя любимая работа, где она зарабатывает хорошо. Ну, вот такой вот получился. Да, и луна еще. Здесь интуиция сильная. Интуиция сильная. И здесь тяга какая-то к вам. Она может быть похожа на вашу маму. Или характер где-то вот на маму похож. Может быть вот такой вот, может любить вас, как вот, знаете, вот прям сильно любить. Да, ну вот, смотрите, король кубковый, вы для нее любимый человек. Вот так вот, вот такой был второй вариант. Вы знаете, ловите каждый свое, все-таки учитывайте расклад общий. Я вас благодарю, второй вариант. Не забудьте поставить лайк, написать комментарий, если вам что-то резонирует. Благодарю вас. Так, смотрим третий вариант. Третий вариант, что там по времени у нас? Да нормально по времени. Так. Третий вариант, я вас приветствую. Итак,
Подумайте о себе любимом. О себе любимом. Никого не загадывайте. Какая дама стучит в вашу дверь судьбы? Какая дама стучит в вашу дверь судьбы? Сейчас мужчины говорят: ох, эти дамы, как же они нам дороги, эти дорогие женщины. Многие так думают. Так, ну вам бы без них скучно было, вот серьезно. Представляете, живете себе не какое-то, тут бабах и прилетела, постучалась в дверь судьбы. И мужчина такой: ё-моё, о чем мне делать? Я тут от одной дамы никак отойти не могу, а тут еще одна стукает. Ладно, я шучу. Так, ладно, поехали. Какая дама стучит в вашу дверь судьбы? Ага. Отлично. Еще. Угу. Ага, Иерофант. Очень хорошо. Еще. Какая дама стучит в вашу дверь судьбы? Ну, вы знаете, достойная женщина, где-то закрывается, не показывает себя, очень как-то любит, знаете как, не любит рассказывать о себе. Есть какие-то грани, за которые она старается не выходить. Она как-то, знаете, вот закрывается от всего мира. У нее свой мирок тут, да, где она может медитировать, где она, кстати, духовно очень развита. Очень много, может быть, иконы дома, может быть, читает Коран, то есть какая-то медитация идет, может быть, йогой занимается. Прошла довольно-таки тяжелый период, могла двигаться в вашу сторону. Может быть, вот такая хохотушечка. То есть, знаете, при хорошем настроении, может быть, в движении, может быть, машина есть. Здесь у кого-то проиграется транспорт черного цвета, но не у всех, может быть, и светлый. Огненная женщина, душой девчонка, где-то, может быть, как мальчишка даже. Человек такой, который достигает своих целей, как вот этот Прометей, который тянется к огню, да. Вот она где-то что-то борется, достигает своей цели, чтобы твердо стоять на ногах, берет от жизни какие-то шансы, какие-то возможности. Может быть, читает какую-то духовную литературу, где-то развивается. Ну, я могу сказать, что духовно развитый человек такой. Может иметь иконы или часто ходить в мечеть, в церковь. Ну, вот есть тут что-то такое. Еще какая она. Ну, счастье. Счастливый человек от жизни берет шансы, старается, хочет быть счастливой, скажем так. С вами хочет быть счастливой. Многие женщины ей завидуют, потому что она может показывать не свое истинное лицо. Знаете как? Закрывается, не показывает. Она особо не будет рассказывать, что у нее происходит в жизни, как она добивается целей. Это как бы ее внутренний мир. И если кто-то на нее смотрит, да, думает, да у нее тут все в порядке. Вы знаете, здесь по карте смерти женщина была в очень тяжелом состоянии, и я могу сказать, что прошла очень сильную трансформацию, очень сильно поменялась. Если раньше она была открытая, если она раньше могла показывать какие-то эмоции, чувства, раскрывать себя, то сейчас она этого делать не будет, потому что здесь постоянно с ней кто-то боролся. Пытались забрать у нее какие-то финансовые возможности, какие-то шансы могли красть, могли забирать у нее какое-то счастье. Здесь постоянно какая-то борьба у нее. То есть человек, который видит, что здесь, знаете, вот пройдя тяжелый период, этот человек обнулил полностью все программы свои. Те, которые ей программы были даны,
может быть, не то, что свыше, а передались, например, по роду. Вот, к примеру, я сейчас маленький такой пример приведу, да. Ну, к примеру, у нее вот, ну, возьмем вот кого бы мне взять, да. Ладно, хорошо, я возьму себя. К примеру, вот, например, мама постоянно мне говорила, да, Лена, ну что это такое? Ну, картами заниматься Таро, ну, что там о тебе подумают, да? А я всегда говорила, да мне по барабану, кто и что про меня будет думать, да? Я буду заниматься, потому что это мое любимое дело, потому что мне это нравится. Вот здесь вот то же самое у этой женщины в характере есть. То есть ей без разницы, кто и что думает, она все равно идет к своему успеху, и она берет от жизни все шансы и поднимается в лес вверх не только, да, по карьерной лестнице. Кстати, любит очень природу. Мне лес не просто так пришел на язык. Здесь любит очень сильно природу, любит уединение, любит вот такое вот, знаете, состояние какой-то медитации, вот одиночество можно даже, да, вот ей классно от самой себя, ей классно от того, что она одна. Ей не обязательно там нужна какая-то компашка женщин, с которыми она была бы там, она может общаться тут с женщинами, с которыми она на одной волне, вот как-то так. Вот тут идет мне это. Ну, здесь обнуление каких-то программ было. Еще какая-то женщина. Она влюблена в вас, вы для нее очень интересный мужчина. Здесь, знаете, даже могла вас ждать. Ждать, проходить долгий такой период, но где-то здесь могла поставить точку. Вы можете знать эту женщину. Стояла где-то перед выбором. По земному шару показывают, земной шар может быть находиться на большом расстоянии. У кого-то здесь автобус, то есть можете приехать и автобусом к ней, а у кого-то надо переплывать океан, ну то есть большое расстояние. Кто-то здесь стоял перед выбором, может быть вы, может быть она еще. Ну, здесь наслаждается женщина жизнью. Мужчин, поклонников много, которые за ней как бы наблюдают, да. Но все равно, вне зависимости от того, что много людей вокруг, этот человек-одиночка. Вот как-то так, любит одиночество. Еще какая она? Какая она? Ага, интересно еще. Ну, девятка пентаклей, туз пентаклей, ничего себе. Ага, ага, еще какая она? Какая она? Удача, колесо фортуны. Ну, здесь женщина, ну, знаете, можно сказать так, боженька ее где-то поцеловал в щечку, высшие силы ее очень любят. Здесь она, видимо, может быть, как-то был такой период, карта смерти, и тут посмотрите, да, десятка вот этих вот жезлов, которые, грубо говоря, она тянула, как вот этот бычок. Очень много было тяжести в прошлом, много было ответственности. Могла переезжать из одного города в другой или из одной страны в другую. Тут тоже могла быть вот уход, переезд куда-то, отход. Также, знаете что, еще вот если она обижалась как-то где-то на кого-то, здесь могла женщина оставить как-то все обиды. Да, я правильно поняла? Да, она из-за этих обид в тупике была, а потом она их оставила. Я правильно сказала и достала карты. Видите, высшие силы ей помогли вырваться вот с этого состояния. Вырваться как-то. Здесь любимица высших сил, она очень сильно их молила, просила, обращалась к ним. Тут есть такое. Женщина пошла в ресурсность, пошла с себя. По девятке пентаклей довольно-таки неплохо себя чувствует. Работа, дом, быт и в то же время какое-то творчество. Вы для нее какой-то вот такой любимый человечек, но я вот не удивлюсь, вот по вот этой свинке, да, здесь кто-то мог поступить не, ну, как бы не очень хорошо, или она как-то плохо могла с вами поступить, или вы. Здесь, может быть, она закрылась от вас, а вы чувства испытываете к ней, тоже может быть. Но здесь она сама по себе такая, видимо, боится, что ли. А ну-ка, почему ты закрываешься от мужчины? Если ты хочешь постучаться,
в его дверь. А ну-ка, давай-ка расскажи, что ты закрываешься от него. Прошлое, женщина из прошлого. Вот здесь вот в третьем варианте женщина из прошлого. Ушла, уехала. Депрессия была сильная. Видит вас королем пентаклевым, твердо стоящим на ногах мужчиной. Но отпускать как-то она не хочет вас. Хотя об этом она никому не рассказывает. Она это держит. Посмотрите, тут по отшельнику, да? Вот она тут сидит одна. Она не хочет. Когда она в одиночестве, она вспоминает, думает о вас. Она вас еще не отпустила. Как бы как ни есть, но с вами она была счастлива. Может быть, она испытала такое счастье, ну, например, что она не испытывала там с другим мужчиной. У кого-то здесь совместные детки. Может быть, даже ребенок. Вот видите, маленький мальчик показан. Ну, не столь важно. Может быть и девочка. То есть здесь может быть совместные дети, совместный быт был. И вот как-то все равно вы мужчина, как из прошлого у нее. Верна к вам, как друг, как вот знаете, ревность какая-то была. Пережила какую-то депрессию после вашего ухода или ее ухода. Вы для нее был король пентаклевый, то есть мужчина, твердо стоящий на ногах, такой, знаете, может быть, вы работали вместе, а может быть, срезонирует, что просто вы тоже такой трудоголик, любите свою работу, знаете. Но здесь кто-то жадничал на эмоции. Или она, или вы. Какая-то вот жадность в эмоциях была, что ли. Так, интересно. Поэтому ты закрылась, да? Да, она говорит, что здесь еще по королю Пентаклевым вы можете быть несвободным мужчиной, а она как любовница, и вы здесь как перед выбором стояли. Вот у кого-то срезонирует. Не у всех, но у кого-то есть еще. Да, из-за этого она считала, что, говорит, я была как с завязанными глазами, очень много плохих мыслей, где-то было такое состояние не очень хорошее. И поэтому она закрылась. Поэтому, ну, здесь произошло освобождение из этого всего. Но вы были не просто так даны. Здесь духовность какая-то обретена, какая-то мудрость. Женщина к Иерофанту пришла. Но она сейчас никого не подпускает. Угу. Интересно. Если вам такая дама не знакома, и вы не знаете ее, тут у кого-то вот не идет по потоку, что, может быть, у женщины в прошлом была довольно-таки сложные отношения с мужчиной, и она после этого перестала доверять. Доверять особенно женатым мужчинам. Как-то так. Ну, то есть, не хочу женатого человека. Вот тут как-то так идет. Еще, какая она... Ну вот обнуление программ, я говорю, обнуление программ, чувствует очень сильно манипуляции, где ее соблазняют по дьяволу, где ее тянет даже к вам, можно сказать так, все равно как-то не отпускает вас, вы как-то ее притягиваете к себе. Но она чувствует и где-то здесь не хочет. Обнуление идет измен, коварства, воровства, обмана. Этого она не хочет. Обнуление. Вышла на верховную жрицу. Посмотрите, как она вас по потоку слышит, чувствует. Вот я вам сейчас покажу. Посмотрите. Вы видите поток какой тут сумасшедший? Тут мог поток раскрыться на конкретный это. Здесь верховная жрица, женщина интуитивна. Она может вас, посмотрите, она закрытыми глазами даже ощущает вашу энергетику. Она может чувствовать ваш запах. Она может, вот знаете как, я вам сейчас вот расскажу. Иногда, вот когда у женщин открывается вот верховная жрица, тайные знания, женщины, вот третий глаз ее показывается, женщины могут ощущать запахи. Я запахи очень давно ощущаю, как плохие, так и хорошие. Вот, например, я начинаю, если, ну вот я из потока когда-то не вышла, расскажу такую маленькую историю, да, ну, надолго вас не задержу. Но вот по телефону я с подругой разговариваю, я слышу запах духов. То есть я говорю, Наташа, ты что, говорю, духи новые купила, так вкусненько пахнешь?
Она чуть, у нее там ноги не подкосились. Но я просто еще из потока не вышла, да. И вот здесь вот женщина, когда открывала этот поток, она слышит даже запахи, запахи какие-то, может работать с рунами, может работать с картами Таро, может быть биоэнергетикой заниматься. И тут Луна. То есть здесь очень сильная интуиция у дамы. И здесь она очень четко чувствует манипуляторов, которые хотят ее обмануть, прийти, рассказать ей лапши на уши навешать. Она это чувствует. И здесь по дьяволу уже ее не так соблазнить. Здесь обнуление программ идет. Она обнуляет это состояние, то есть, ну, чуйка у нее вот такая конкретная. На расстоянии может чувствовать вас тоже. Тяга есть к вам. Именно к вам. Интересно еще. Ну, здесь она просто понимает, что здесь как бы может не получиться никакие отношения. Мужчина находится на расстоянии, вы могли уйти, заняться своими делами. И как-то она закрылась от всех. Вот такое. Так, а ты будешь как-то двигаться к этому человеку? Давайте спросим. Ты будешь как-то к нему двигаться? Угу. Она говорит, я скучаю, да, я хотела бы радости с этим человеком, может быть, знаете, ну вот в радости, смеха там, каких-то эмоций. Ну, держится человек на расстоянии, и прошлому, вот там, где она была, а она была на самом дне, скажем так, да, было тяжело, трудно. Вот тут пятерки пентаклей. Здесь могла быть и материалка очень сильно повреждена у нее, материальный канал. Здесь она вот этот ключ не могла найти, да, закрывалась. Здесь она не хочет возвращаться в это. Она ставит этому точку, туз мечей. Видите, как держит себя твердо? После вот этого состояния говорит, нет, только не это. На расстоянии, ну, двигаться не буду, да, скучаю, да, хочу с ним радости, но не хочу повтора вот этого всего. Поэтому тут обнуление каких-то манипуляций. Так я не поняла, так ты стучать в дверь будешь к нему? В дверь его судьбы. Ты что мне тут рассказываешь? Ну, скучаешь и скучаешь, двигаться не хочешь. Ладно, ну, так не поняла. Дальше твои действия. Нет, она говорит, я буду двигаться в его сторону, но я не хочу, чтобы это было точно так же, как в прошлый раз. Здесь женщина уже обрела силу и не хотела бы, чтобы вы уходили. Она чувствует интуитивно, когда вы хотите ее разочаровать. То есть она не хочет вот этих разочарований, чтобы было тяжело. И есть какие-то внутренние страхи, да, и поэтому она может закрываться. Но хотела бы, чтобы вы уже как-то работали над отношениями. Угу. И что? И было солнышко. То есть вот так вот как-то. Я могу сказать, что здесь женщина могла прорабатывать какие-то нюансы. Если раньше ее по дьяволу к вам тянуло, то сейчас она обрела духовность. И здесь совсем другая тяга. Здесь идет, может быть, общение какое-то, но к старым манипуляциям, обманам, изменам, вот к этому она возвращаться не будет. Это 100%. Здесь как-то вот идет, знаете, проработка вот этих своих низких каких-то качеств, работа над собой очень сильная, и дороги открываются. Здесь женщина, посмотрите, по карте звезда может быть яркой, красивой, но на расстоянии держаться, чтобы, знаете, ну и вам голову не морочить, как-то так. И себе, чтобы не повторить вот эту боль, которая у нее была. Ну, хочет солнышко, яркости, любви. Вот так вот. И карта силы. Ну, здесь вообще карты, конечно, сильные, да. Баланс, да, баланс, держать этот баланс. Вы для нее настоящий мужчина, вы император. Она чувствует, что вы настоящий мужчина, что вы сильный, интересный, где-то упрямый, но в то же время упертый, да. В то же время вы игрок. Вы посмотрите, вы шахматы держите, да, шахмат, ферзя держите тут, да, в руках.
То есть и здесь круг, как земной шар. То есть такое ощущение, как будто цикличность какая-то. Все равно она видит вас настоящим мужчиной. Да, ну двигаться будет больше в свою сторону, чтобы убирать какие-то иллюзии и не быть в подвешенном состоянии жертвы. Хотя любовь есть, чувства есть, дороги открыты, будет чувствовать себя победительницей. И, то есть, победила какие-то иллюзии и проработала в себе какие-то вот эти блоки, может быть, даже. Если раньше она, например, бегала за вами, то сейчас она бегать не будет. Она будет просто держаться на расстоянии, и все. И отношения уже... Здесь любовь как-то перерожденная в иерофанта, то есть в духовную часть. Если раньше по дьяволу ее тянуло к вам, да, только, например, к сексу, к примеру, то сейчас здесь больше духовности. Ну, вот такой расклад мужчины. Да, двигаться будет все равно. Вот посмотрите, видите, движение. Движение есть с ее стороны, как ни крути. Ну, пока наблюдает, смотрит за вами. Да, вы для нее увидите, какой красавчик. Вот он вот, с букетиком. Красавчик. Хотелось бы ей, чтобы вы приехали, пообщались с ней. Вот такой был расклад мужчины. Не знаю, насколько он у вас резонирует. Я желаю вам счастья, добра. Если вам не сложно, поставьте лайк, напишите комментарий, подпишитесь на мой канал. Буду очень сильно благодарна. Всего доброго. Я желаю вам всего хорошего. Пока-пока. С вами была Елена.